Мы пришли к завершающему этапу нашего фестиваля, такой этап своеобразный да? Просто встречи с нашими детьми, уже встречи с семьей просто, с домом. Я извиняюсь за голос, немножко заболел. До конца фестиваля не хватило зимы, здоровья. Поэтому действительно сегодня встреча с семьей. уже встреча как в нашем доме, встреча уже наших воскресных школ, встреча наших родителей, встреча наших педагогов, наших воскресных школ. Чтобы просто, наверное, решить многие вопросы, которые, мы, которые ждут нас решение которое ждет вот впереди. Э, построить с вами сегодня планы, э, посмотреть на наше будущее, увидеть это будущее, загореться этим будущим, жить этим будущим, э, потому что э, то, что мы э, сегодня будем планировать, это касается наших детей, э, это касается их духовного роста в первую очередь. Вот и э, я думаю, что э, ну, по сути дела сегодня такой итоговый. Я думаю, что то, что прошло вот за этот месяц, можно так сказать, что, по сути дела, ну, это все прошло со знаком плюс. Вот. Но это мое такое мнение, по сути, то, что мы хотели сделать, то, что мы надеялись увидеть, да, ну, оно, будем говорить, получилось. Потому что идея была, ну, где-то что-то стихийно, да? но вместе, все вместе мы собрались, и по сути дела мы его идею и, и она действительно совершилась, я думаю, что при, в сердцах наших детей останется э, надолго память и поездка в пищу, и останется память и сам фестиваль, да, э, и останется память э, и вчера, та поездка, кто вчера был э, в Лодыжине. Э, я думаю, что из всех людей, которые вчера с нами никто не остался э, безучастным э, в своем сердце. Поэтому ну, что я могу, могу, я только могу просить небесного Господа, чтобы вот мы все эти начинаем, на, на все то будущее, да, что мы хотели увидеть в будущем году, да, потому что мы будем во многом наверное, изменять в следующий год во многом изменять сам фестиваль, ставить еще более высокие планки. Потому что, по сути дела, та планка, которая была, по сути, в этом году поставлена, даже если попробовать сказать на меня, она была перевыполнена, да, потому что задачи были большие, да, были большие. Но просто я не надеялся, что мы с такой короткой срок и, сможем на таком уровне все это воплотить. Но все же мы это воплотили. Поэтому благодаря и вообще меня удивили наши дети, особенно э, низкий попул, вот Ниночки наши. потому что как они спели владыки. Вот на наш э, праздник Воздвижного Животворящего Креста Господня, я вообще поражу. Мы, мы, батюшка, и вам пели тоже. Так. И Поэтому всем нашим батюшкам. Детки молодцы, детки старались, детки работали. Все. Спасибо родителям, которые тоже, я думаю, что помогали в этой работе. Поэтому я очень рад тому, что у нас произошло. То есть не всегда бывает, да, вот человек э, доволен чем-то, да, какой-то работой, которая прошла, проведенная, всегда хочется чего-то вот, э, больше, больше, больше. Э, вот в состоянии там, э, у мой какая-то эйфория немножко, да, вот по поводу нашей школы, там, вот, э, по поводу того, что уже есть. Вот, а у меня эйфории нет. Вот, мне все кажется, мало-мало-мало и вообще, что мало сделано. Поэтому вот здесь у меня такое чувство. А насчет фестиваля, действительно, вот здесь хорошее чувство, доброе чувство, что действительно вот, он совершился, потому что, мы ну, ожидал я меньшего просто, а вдруг он, э, он именно в моем восприятии пришел, перешагнул все мои ожидания. Вот, поэтому благодарен всем, благодарен очень детям, вот, которые участвовали, которые потрудились, потому что действительно больше всего э, это ложилось на их плечи. Вот, благодарен и вам, родителям, благодаря нашим.